Хочется поздравить свою команду с победой, игроков, тренерский, тренерский штаб, руководителей, болельщиков. Наверное, в последних играх мы наверное, шли к этой победе, где-то нам не хватало. Сегодня день рождения у одного из помощников главного тренера. Наверное, мы эту победу посвятим ему за его вклад в наш успех. По игре как бы справились с лидерами команды то, что нам не удавалось в предыдущих играх с Одессой, смогли остановить Ходова, Картера, Ткаченко. Наверное, и это и было залогом успеха. Плюс выиграли подбор, значит, выиграли борьбу. Хорошо в защите бились, бросались за мячами на пол. Я думаю, именно из-за сегодняшней нашей такой самоотдачи победа осталась у нас, досталась нам. Хочу приветствовать наших болевальников, гравцов, приветствовать Теренса Мерфі, який допомагає, допомагає нам в тренувальному процесі, в підготовці до ігор. І Ваня сказав, що ми якраз хочемо цю перемогу присвятити йому. Сьогодні, якщо розібратися по грі, сьогодні перемогли за рахунок бажання. якраз. Хлопці боролися, в принципі, граємо, гри, граємо третю гру вже з цією командою, знаємо. Всі тактичні їхні можливості, знаємо можливості лідерів. І нарешті нам вдалося втілити би, в життя те, те, на чому робили акцент при підготовці до цієї гри. Дуже, дуже приємно. Ну, Ваня сказав, що ми виграли підбирання, ми підбирання сьогодні не виграли, але я говорю, виграли гру за рахунок бажання і за рахунок, за рахунок того, що справилися з лідерами Одеси. Ну, вклад, вклад, вклад дуже важливий, важливий, в тому плані, що він цементував наш захист, забрав дуже важливі підбирання в нападі в кінці гри. Я думаю, що це дуже важливі було два підбирання. Ті м'ячі, які вже практично були якби, відіграні, він їх достав для нашої команди. Дуже, дуже важливо, що Хакім бореться, не, не зважається на, на те, що в нього є пошкодження після гри з Миколаєвом. Я не думаю, що це якби, дуже, дуже серйозна травма, просто що він якби, береже, береже ногу через те, що у ну, нас ще попереду кінцівка чемпіонату, і ми дуже... Дуже хочемо в кінці в цього чемпіонату вида, видати свій максимум. Ми до цього йдемо, я вірю, що ми до цього прийдемо. Та да не те, що пішло не так, просто нас просто опустили на землю і все. Пора вже слишком високо злетіли, почувствовали себе впевненість, що зараз як вийдемо, закидаємо всіх шапками. Нас опустили на землю і все. Ребята вийшли, боролися в Волинь. і все, просто подавило нас і все. Ничего, пытались настроить команду, как бы, чтобы агрессивнее играли в защите, чтобы ну, как бы, боролись, борьбу вступили. Какие претензии наставника? Это уже наставника спросите уже. Я не знаю, недооценка, дооценка, как бы тут такой вопрос. Просто они вышли, они боролись, а мы нет. Все. Я думаю, это не до настроя. Мы предупреждали команду, что раненый зверь вдвое опаснее на площадке. То есть, когда команде нечего терять, она на последнем месте. И предупреждали команду, настраивали. Видно, мы плохо достучались до игроков. Но то, что было от нас требовалось, мы постарались все внести в их уста и предупреждали об этом. То есть вышли сегодня Сегодня не было команды у нас. То есть как будто мы как только собрались в сентябре месяц. Ну такие, вы поймите, середина сезона все, бывают такие игры. К сожалению, она выпала на сегодняшний день. Мы старались, то, что требовалось от тренеров, мы все довели, все показали, все рассказали. И, к сожалению, как говорят, что мы выигрываем на классе, например, мы когда играли в Волыни. У них после первой половины было... У нас было фолов. Ну, я не помню. Ну, в два раза больше, чем у них. Ну, как пишут. Сегодня после первой половины было по фолам 13-13. То есть, значит, у нас класса нет. То, что пишется. То есть, мы выигрываем за счет командных действий. А сегодня этого не присутствовало. Поэтому вот я думаю так. Сегодня не только трехочковый, сегодня мы очень много смазались под кольца своих мечей. И, ну, я говорю, сегодня не наш день. То есть, тут сложно объяснить, мы готовились то есть, по прежнему по плану, по тому, который у нас есть. Значит, будем думать, что-то надо менять, что-то изменять. То есть, как бы, тут это психология игроков. Они были зажатые сегодня, они уверены, не доводили до конца комбинации, не защищались, не было помощи, не было искры в глазах. То есть не было тех эмоций, которые нужны были для победы. А команда Волыни, они вышли, просто настроились, вы видели, глаза горели у них, они хотели победить. То есть это желание у них было сегодня, а у нас его не было.